эти буквы заучи, их 30 слишком, но для тебя они ключи ко всем чудесным книжкам. Второгу взять не позабудь, ключей надежных связку. В любой рассказ найдешь ты путь, войдешь в любую сказку. Прочтешь ты книги о зверях, о растениях и машинах. Ты побываешь на морях и на седых вершинах. Тебе чудесные края откроют путь от А до Я. Знакомимся сперва с самой первой буквой А. Я скажу вам по секрету, а похоже на ракету. Буква Б, как бегемот, выставляет свой живот. Только этот бегемот булок вовсе не жует. Воробей носит готов букву В вместо очков, потому что без очков не отыщет червячков. Буква Г, как кран подъемный, поднимает груз огромный. Очень буква Г сильна. Строит города она. На полянке вырос дом. Буква Д хозяйка в нем. Да чего же дом хорош? На хозяйку он похож. Почему-то, отчего-то нет расчески у енота. И у ежика пока тоже нету гребешка. Буква Ж как будто жук прилетел к нам на луг. Словно жук она жужжит, всех букашек веселит. Буква З и цифра 3, будто сестры посмотри. Закричал им зайка: эй, подружитесь поскорей. Ах, да чего же буква К напоминает мотылька. Есть крылышки у буквы К, есть они у мотылька. Буква Л кричит: ура! Я не буква, а гора, с высоты моей видна алфавитная страна. Решил, что буква Н кровать, лег на 40 дней поспать. Но буква Н сказала: ай, я не кровать, а ну слезай. Поглядите, буква О, круглолица, до чего ходит по двору она, будто по небу луна. Буква П, заметив кто-то, как футбольные ворота. Буква П, пингвин пришел и позвал играть в футбол. Буква С сказала: ой, я как парус над волной. Ветру я кричу: ура, снова в плавание пора. Славный месяц, буква С, ночью светит нам с небес. На сосну совенок сел и на букву С глядел. Буква Т, как молоток, гвоздь сбивает в потолок. Хватит буква Т стучать, ты мешаешь тигру спать. Мне сказала буква У, быть рогаткой ни к чему. А улиткой быть согласна, это вовсе не опасно. Как ножницами буквой Х бумагу резала блоха, а буква Х в ответ хохочет, бумагами мне бока шикочет. Цистерну с краном видит цапля и просит: дай водиться каплю. Но слышит вдруг в ответ: неверно, я буква С, а не цистерна. Взял учитель в руки стул, взял и вдруг перевернул. Ой, обрадовался класс, это буква Ч у нас. Как на забор на букву Ш смей приземлиться не спеша, шепнул Ш ему: сеньор, я буква Ш, а не забор. Словно щетка буква Щ грязь очистила с плаща. Щ, щетинисто как еж, лучше щетки не найдешь. Крикнул твердо-твердо знак, притворюсь я уткой кряк. Буду в речке я плескаться и за рыбками гоняться. И друзья по мостовой, толстый друг и друг худой. На друзей взглянули мы и узнали букву «Ы». Однажды буква «С» сказала: эх, я бы ласточка стала. Мы с ней похожи, как сестрицы, но я ведь
буква, а не птица. Сказала гордо буква Ю. Я будто соблюдем стою. Я дрессировки со зверей. Возьмите псы.